Всем привет! Я опять на даче, на болоте. А вот такие вот у меня тут живут друзья. Уже прям на берегу. Вот тут вот я собирал крыжовник. А буквально в метре под ним сидят красавцы. Сколько вас там? Ну-ка подпустите, не подпустите. Подпускают. Трое. Так, а там кто? Там еще четвертый. И здесь еще пятый. А на том берегу плавают. Короче, загорают.